Смотри, уже луна поездочка. Луна. Ля-ля. НЛО делаю. Лыну. Наш костерочек. Да, огромное бревно пришлось. Черти откуда переть. На пляжике у нас ни одной дровиночки нету. Да, Носечка? Чаек попиваем тут. Пуэрчик завариваем. Пустая, правда, уже. Сейчас еще нальем, попьем. С конфетками. С тростниковым сахаром. Чик-чик. Надо закат пофоткать, Носечка. А мы что-то с тобой прошляпили. Благополучно. Его и не было видно. А где он? Да он тучек-то, собственно, не было. Он вот там же заходит. За горами, за нашими. Поэтому и не видно. Не хочет позировать. Кто? Не хочет? А ты вот... Мы потом на видео посмотрим. Сейчас я его увеличим. Будет вообще красиво смотреться. Вот он. Красавчик. Я думаю, на ночь нам хватит дров. Правильно? Да. Вот это сырое среднее из воды. Нехай тлеет. Как можно толще. А то я пилил, не перепилил. Одну часть вот нижнюю отпилил. А то нет. Была вот такая туристическая пила-двуручка. Цепная. То мы бы быстро перепилили. Носечка палатку разбила, пока я за дровами бегал. Да. Злые вороги он пирамиду мою разрушили. Да. Ну, мы ее как-нибудь восстановим, может, завтра отдохну. Ушицы погрызли. Всю кастрюльку 2,5-литровую стрескали. Да. Обжорики. А ну, атомная будет видно, сейчас я посмотрю. О, можно приблизить. Атомная станция? М? Вон она. Да? Да. Да? Да? Да. Воздух над костром такой прям горячий. Плавится. Теплушка. Сок. Нет, не холодный. Я думаю, мы ночью не замерзнем, да? Нет. Не замерзнем. Больше не собираю. Постелим, одеяльца у нас отличные. Вон они лежат, кстати. 2 штучечки. Бревнышко перегорело.